Друзья, всем привет! На днях решил варить в трубу отопления резьбу для того, чтобы подсоединить радиатор. Сварщик из меня не очень. Вот, с внешней стороны как бы еще нормально все заварил. А от стены там неудобно, не видно. Получился непровар. Вот сейчас водичка капает. Пробовал еще несколько раз этот непровар заварить. Но ничего у меня из этого не вышло. Он там, видите, настряпал целую кучу. А вода продолжает идти. Вот сейчас зеркальце пытаюсь показать вам. Вот видите, там маленькая такая дырочка. Из нее сочится. В общем, так как не получилось у меня заварить, я начал думать, каким другим способом мне избавиться от этой протечки. Перелопатил весь интернет, но как бы ничего мне не понравилось. Как правило, это какие-то надо делать огромные нахлобучки, шины там накладывать. Получается это все очень громоздко и некрасиво. Ну, это если где-то там в подвале, в том месте, где не видно, оно пойдет. Ну, здесь вот как на видном месте что-то мне не хочется вот эти громоздить все вещи. Я тогда задумался, и мне пришла мысль, почему бы не попробовать запаять вот это отверстие. Опять же, пошел в интернет искать, как люди паяют трубы отопления железные, но почему-то не нашел ни одного материала именно по трубам отопления. Так что буду, возможно, первопроходцем. Не знаю, может, конечно, кто-то наверняка уже это делал, паял, но, по крайней мере, говорю, в интернете такой информации не нашел. Почему остановиться решил именно на пайке? Ну, здесь я вижу несколько преимуществ. Во-первых, не нужно каких-то особых навыков иметь, да, не нужно иметь какого-то специального оборудования. Нам потребуется только кусочек олова, газовая горелка и специальная паяльная кислота, ортофосфорная кислота, для того, чтобы паять по металлу, по железу именно. В-третьих, это эстетическая сторона, то есть вместо пайки будет аккуратненько выглядеть, ничего там городить не нужно особо. Ну и в-четвертых, если все правильно сделать, я надеюсь, что все-таки будет оно держаться крепко, так как вот это отверстие, оно зальется, можно сказать, жидким расплавленным металлом и должно крепко схватиться. Как-то я больше доверяю, чем той же холодной сварке. Ну, это все теория. Сейчас мы попробуем воплотить ее в практику. Поехали. Для начала мы с вами потренируемся на обрезке трубы. Во-первых, так будет нагляднее, удобнее будет вам показать весь процесс, так как на трубе отопления отверстие находится у стены, плохо будет видно. Ну и во-вторых, в принципе, потренироваться, посмотреть, как поведет себя олово. И вам тоже рекомендую, прежде чем непосредственно запаивать отверстие на системе отопления, потренироваться. Я вот взял обрезок трубы, зачистил его, сделал небольшое отверстие, просверлил. И сейчас его будем с вами запаивать. Понадобится нам ортофосфорная кислота паяльная. Вот здесь вот написано, что предназначена в том числе для пайки и лужения стали, латуни, железа, бронзы, меди, никеля и серебра. После пайки остатки флюса удалить водой. Берем ватную палочку и обрабатываем, наносим кислоту непосредственно на место пайки, вокруг немножечко вот так. Все, минут 5 оставляем, чтобы прошла необходимая реакция, и продолжим. Использовать я буду газовую горелку, нам даже паяльник не понадобится. Но греть буду не припой, а непосредственно место пайки. А потом на разогретую трубу уже будем наплавлять припой. Вот даже видно, как обработанное место отличается по виду от остального металла. Ну и делая это дома, конечно, нужно соблюдать правила пожарной безопасности аккуратно. Пробуем. Думаю, что прогрелось достаточно.
Труба круглая, олово скатывается. Там скатилась, капнула. Попробую сейчас прям вот эту капельку положить. Оп. И вот так ее аккуратненько прихлопнули, для того, чтобы меньше бросалось в глаза. Ну и, возможно, проникнет получше туда, в наше отверстие. Труба остыла, я решил попробовать убрать вот эту вот нашлепочку, то, что получилось. Посмотреть, что произошло с отверстием. Как видите, олово проникло непосредственно в отверстие и очень аккуратненько запаяло. Я думаю, что результат просто замечательный. Осталось теперь это повторить непосредственно на трубе отопления. А там такой наклончик. Я думаю, что олово будет скатываться, поэтому надо будет как-то придумать, как его придержать. Но будем пробовать. Так, воду слил систему отопления. Тут свет себе поставил. Вот оно, вот это место. Плохо фокусируется через зеркало. Вот и вот там вот сочится в эту дырочку. Сейчас самое главное зачистить как следует. Весь шлак убрать там, чтобы потом припой наш держался нормально. Такой щеточкой по металлу сейчас будем зачищать. Пробовать. Снимать было очень неудобно. Место такое прям труднодоступное. Вот поэтому процесс не снимал. Вот, показываю результат. Вот так вот получилось. Попробую сфокусироваться. Вот видите, несколько таких напаечек. Вот, разогрел трубу, на нее уже как бы к ней прикладывал припой и отверточкой аккуратненько его придерживал, чтобы он не скатывался, немножечко его как бы приглаживал. В принципе, результат есть, способ рабочий. Можно им пользоваться. Если бы было, конечно, место более удобное, можно было бы поаккуратнее сделать. Но, тем не менее, самое главное, что работает. Ну, друзья, если у вас есть нормальный опыт работы с припоем, я думаю, вы еще лучше сделаете, чем я. Потому что я, честно говоря, в этом плане особого опыта не имею. Поэтому, если есть какие-то замечания у вас, как это лучше сделать, как это правильно сделать, есть какие-то советы, умные мысли, пишите в комментариях. И для меня, и для других зрителей, я думаю, будет это полезно. Но самое главное, что мы течь устранили, отверстие запаяли. Да, кстати сказать, давление в системе ровно 1 атмосфера. Но сейчас котел не работает. Когда вода горячая, когда он топится, до 1,5 доходило. В принципе, заплаточка наша никуда не делась, держит. В общем, ребята, вот такой вот способ вам на заметку. Способ показался вполне рабочим, вполне доступным. Поэтому надеюсь, что ролик был для вас полезен. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.